Вон, я вывеску сделал, джерельная 3, под крышей. Старости лет. Ну вот тут вообще нельзя было пройти про, про видите, Все бы повырубывали. Хоть ходить но, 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 можно. Все. Тут вообще все было. <завискотворение> ну да. Так, в туалетик побудували собі, да? да? да. Зробили да. все. Ой, хоть этот коридор не фотографируйте. А что ж, господи. покажем, в каких умовах. Все. О, супер. И мы жили Донецкая область, Покровский район, город Димитров по-старому, а по-новому переименовали Мирноград. Угу. В своей оцели. Свой дом. Свой дом частное хозяйство было, уры, сад, жили. Я пенсионер, 33 года подземного стажа провел. Угольная компания, шахта, державное предприятие Краснолиманска, 17,5 год провел. И шахта Стаханова, сейчас капитальная, ее сейчас нету в живых, разбомбили, все. Все переместились, повыезжали, все поперемещались. Uh -huh. Так что жизнь такова. у больницы Димитровской uh -huh. на приемном покое uh -huh. санитаркой, младшая медсестра. Двух деток, uh -huh. сын старший Николай и дочка Ольга. Двое деток, двое внуков. Сын настоял, чтобы меня вывезли. Я... Травму получил на предприятии, инвалид второй группы. 33 года подземного стажа у меня. Заработали, получаю пенсию ша шахтерскую. Просто обидно, что бомж. 77 неполных лет. В 14-м война на началась. Донецкая область. Это мы Д... Донецк. это не ощутили, у нас да? не очень, мы не ощутили. Мы Были у... у... отгласы, а мы от а Донецка 72 километра. Мы занимались своим хозяйством, ремонтировали свою цель, взяли кредит, ремонтировали. Сыну помогли хотынку взять, потому что трое деток, три внучки у него после ин, инсульта на зимнего Николая 19 декабря произошла в том году <связывая> такая -то у меня авария не сработал организм не справился с войной это все отошла это рука не очень нога не очень Ле лево Ре -ре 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 речь повело но речь отходит. Угу. Работали со мной логопеды, все, в Дмитрие, в Мирнограде я в неврологии лежал, угу. и в Днепре лежал, в, в больнице. Так что меня подправили чуть-чуть. Угу. Помнятаете ранок 22-го? Конечно, это взрывы, начали прилетать снаряды, ракеты около шахты Стаханова, ЦОВ, для переработки угля, там разрушение Потом поселок городского типа Каракова, поселок городского типа, сейчас по-новому, новоэкономическое. Там церкви 1050 год, старинная церковь, христианская. И туда прилетела ракета, посносила купола маленькие. Вот такое. И к нам то в центре разорвется, то на Даманском микрорайон дома горят, квартиры. <назв> Только жить. И нам на что-то надеялись. Управление. Ремонт делали дома. Думали, им детям останется. А Но они собильны людям. Господи, правда. Что нас ожидало. Вот mm -hmm. такое перекинулось. И мы не хотели выезжать до последнего. Уже половина повыезжали. Кто в Петропавловку, а кто, 10 не кто в Николаев, кто в а Кропивницкий, никого... Винница. Кому, а, а, ні до, кому ні до кого, кого пенсія 3000, поняєте, і ніхто. Uh -huh. Тут зараз війна, хто сколько заблагорастується, то uh -huh. так береги. Що... Кому війна, кому мать родна, хто на этом заробляє? Очень тяжело. Uh -huh. Коли вже ви вирішили виїжджати і як шукали. Ш... Ми Ш... виїхали 22 августа? Да, ви? да. 20. Син на, на настояв, заказали машину, грузоперевозки велику. большую. Він заказав машину, що схватили, що з вузла брали. Шо, багато чого ставили, звісно. А цю хатину у нас напроти жив ліжньов Віталік Вітою. Ми з ними вони нам руку допомоги подали, в чому могли, в том допомагали. Ну, Борис пришел подивився, но тут было кошмеро. Там потолки упали, там упали. Вон дырка, вон еще толком и не замазалось, понимаете? Угу. И там две дырки. Ну, два месяца работали как валы. Как валы работали. Наняли человека, мазал, тоже мазал, мазал, мазал печника, в печки положил, в положил. в -чермети заказали. Дырки сверли. Все эти дверцы, колосники. Положили... Тут, тут было вообще, у тебя не, не сфотографировано? Есть где-то, вот если вы посмотрите, тут есть фотографии. Тут дебри были не пройти. Никто не думал и не верил, что мы восстановим угу. В сельраке даже сказали, она развалилась эта хата. А вон, видите, кухонька развалилась, угу. там сарайчики. Вы решили, что будете тут, да? Нам выхода бы не было подавилось. другого, переезжать куда-нибудь, Муж у мене якраз в время прокапувався, прокалувався, був тяжолий, йому плохо було. І, этот самий, і ми вирішили тут залишитися. Мені не хотілося, тут було страхилище. Я скокою на вкарачках повзала, тут такі гори були. Этого, глини, сміття. Угу. Вон, бачите, там внизу, воно ну, все. І, і Счокол, бутилок, тут, тут був так? Да? Раз... не дуже ну Ви знали, що світла немає, да, так? Да, да. ну, ми думали, підемо у Рес, напишемо заяву. І ми ходили в Рес, написали заяву. Сібрали документи всі, я забрав, всі документи. Через три тижні прийшов. Отказ, так як нема, хазяїна. Вона безхозна. На баланс с 12 -го года. Хочу брать. Угу. Этот, ну. А что, отрезали енергію за должность? Угу. И никто не вступил в наследство. Мы были и в юриста, и в нотариуса, везде. Мы все Петропавловки инстанции обошли. Тыкались мы. А потом нам вот, Галина говорит, вот я чула таке, обратиться вы у газету Степова Заря, дуже добра, очень всім Ну, вы знаете, как вам сказать, не надеялись, честно говоря. А тут приехал этот Иво Николай Николаевич, говорит, я вам постараюсь до Нового года сделать свет. От фонда получились билеты. билеты. Вот у нас Тут и билеты, нікуди никуда а. было положить. Туда. Меня дали как инвалиду. 84 мешка по 40 килограмм, фонд американский. Они сказали, придите в сельраду. Корду. Гуманитарки, правда, не дают нам. Так что вот такие пироги. И стали, наняли человека, угу. женщину, маляр-штукатур, помазала нам печки, печник. Ну, белила я уже сама, угу. потому что... Всё а пыхах, то раз выпиливали, то оплачивали то выпиливали хащи, деревья там вообще не пройти тут только ползком можно было акация клен терн все заросло собаки ко -ко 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 кошки <laughs> вот это их стихия была а потом потихоньку потихоньку вот расчистили дрова то-то Потом купили два куба дров акации, чтобы на зиму. Думали, что зима будет. Все а важно. слава богу, что Бог видит. Такая теплая уже январь месяц, не первая стоит. декада. Как жить дальше? Вообще кровь? Я, я духом не падаю. Это духом Тамара Васильевна. Тамару Васильевну надо подтримывать. А я не падаю. Сколько дал Всевышний жить? Я когда у моря ходил, ну, я горел, тону. Там Меня было. спасали. А у нас там остался такой сад молодой. Виноград. Пять или шесть сортов винограда. Да, виноград, айва. Айва. айва груша, яблони, вишня, груши. черешня, яблони. Все. И нема. В один прекрасный момент нас вывезли и нема. Что там у нас творится? Угу. Ну, Ясно, що все не виживе і не знаю. Жили не тужили, і от ті вина. Коли про хатку говорили, нам вона подобається. І Інше нема і не дадуть, все переповнено. Інше нам вже не світить. Да. Вся В нормальних условиях. І я говорю, це що зими немає. А як от морози були два-три дні назад, боже дуй, це ми тут сюди ліноліум купили, а там же тут кордони товсті. Потом утеплитель пятерка. Тут и, трехслойка полы и оно утепляли. Она и маленькая, и она тепло. По ногам тянет. Полежал. Ничего, только троны все уже сыпаются, сыпаются, сыпаются все. Никто не собирался выезжать. Думаю, господи, для детей. Что то для детей останется? Ну, по натуре люди мы добрые. Ну, жизнь нам недобра повернулася. Хоть, конечно, многим это все, ну, ведь на всех подкосило. Это на старости, знаете, как тяжело. Вот, что? это мне подарил лучший друг, он уже в мире ином. А что нам? Нам ничего не надо, приготовили есть и... Утром рацион, супик, жидкое, mm. потом борщ или рассольник. Что сделаем? -ка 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 Каши, рисовая, гречневая. они кажут, у нас громада бедна. Все. Боль. Давай этот а. самый чай, ведь. Чай вот. Так мы и проживем в, в жизни. У меня есть моя чашечка. Не налила, сейчас я сам на, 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 налью. Давай, лимонный. Угу. Лимонный чай, мы другой раз называем его чай, воду лимонную. Пьем. Лимонная вода. А -ха -ха. Ничего, не унываем. Продержаться январь-февраль, а март уже... Мы чесночок посадили, лучок посадили, я там выкопала, я две недели копалась. Угу. А огород сделали... Ну, все выпиляем оттуда дальше. Ну. Но... Благодаря Николай Николаевичу и привез и вам, друга и вам. Вам с, ну, оперативного. Это... Ну у него да, оперативно. Угу. Он по телефону говорили, что, как проведут вам светло, будете спевать украинских песен. Да, я спевал в школьном хоре, в школьном хоре, и меня пропонували спевать в этом в христианском хоре. Но я там не подошло, я не знаю, что. Ну, короче, а так я народный украинский спеваю. они голосисты такие. То он там и поспевал. А вы не спеваете? Я не, не спеваю. ой чей такой стоит. Давайте так. Украинская эта песня. Ее все спевали наши бабушки, прабабушки. Ой, чей-то стоит, Обіланька, сподобалась, мені сподобалась, мені ой тай нонька сподобалась, мені сподобалась, мені ой та й нонька не як дивчинонька. Як біле личенько. як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання війде, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання війде, кохання кохання. Звечора до рання. Ой, лучше бы я была, ой, лучше бы я была, не знала куханья. Ой, лучше бы я была, ой, лучше бы я была, не знала куханья. И рожа уже не та, и чий то кинь стоит. Ой, лучше бы я была, ой, лучше бы я была, коханя не знайла. Ой, лучше бы я была, ой, лучше бы я была, коханя не знайла. Боль, бери фляжку, за водой сходишь. Давай. последок, на фоне. Дали друге життя ходитися. забросили. Дякую вам, великі люди, як ви. Давай.